Сможешь ли ты угадать всех этих итальянских животных по этим эмодзи? Первый уровень. Дул-дул-дул обезьяни школкини. А кто это животное? Бананита, дольфинита, фру. Напиши в комментарии любой смайлик, если прошел легкий уровень. А кто это итальянское животное? Frigo camelo buffo fardello nel centro della città tra macchine e calore un frigo camelo cammina con... Подпишись, если ты еще проходишь. Следующее животное. Udin-din-din-din-dun, madin-din-din-dun merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya ia... Знаешь, кто это? Garam mararam raraman maraраman dan madu dung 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 tak тунтунг перекунту. Ставь свой лайкусик, если ты еще с нами. А что за животное спрятано тут? Пак рахмат мамамат мат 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 мамат тум. Ну а ты реально всех отгадал, тогда ставь лайк и подписывайся на мой канал.